Я думаю, э, все-таки учитывая то место, которое занимается на сегодняшний день Черкасский Днепр, и, ну, и мы, соответственно, готовились очень серьезно. Серьезный соперник, поэтому серьезно готовились. Приятно, приятно что все-таки э, создали действительно голевые моменты, но еще приятнее то, что мы реализовали. Забили три мяча, и это уже радует после до, скажем так, времени, когда мы имели возможность забить, но не забивали. Сегодня это, наверное, вдвойне приятно. Три мяча забить команде, которая идет на втором месте. Ну, это, наверное, дорого стоит. <Да>, вот У был. все-таки была микротравма, и вот предпочтение вот отдали да. э, здоровым. Ну, скажем так, кто был на сегодняшний день более готов к игре. Ну, а Щедропов вышел и действительно он помог, отыграл, я думаю, внес свою лету в победу команды. Надежно, просто и надежно. Ну, в первую очередь мы же, мы же играем ради болельщиков, поэтому, поэтому я думаю, и болельщики сегодня довольны. Не только забитыми мячами, но и, наверное, качеством играми. Скажите, вот были еще э, за э, счете 1-1, в начале второго вот, тайма были там, опасные моменты у рода и там у Муштанга, даже, все и качели вот эти, они могли бы закончиться и совсем по-другому в счет, был, да, если бы Нет. человек еще не реализовал. Вы знаете, ну, были же качели и с Абалони тоже. И были... Я имею в виду, что это проблема десны в защите опять возникает. Ну, и, я но, бы не, не сказал, вы знаете, я бы не сказал, что проблемы десны в защите. То я думаю, что сбалансирована линия защиты и команда... Ну, посмотрите, мы... Это только с не было то, что мы пропустили два мяча. А так, я думаю, я думаю, что это одна из самых надежных линий защиты. А то, что... Ну, это же футбол, тем он интересен. Там, качели или не качели. Кто-то кто, -то, кто -то перехватывает инициативу, кто-то ей владеет, кто-то обороняется кто-то атакует, кто-то забивает, а кто-то не забивает. Поэтому я уже сказал, что хорошо, то, что сегодня реализовали три момента. Могли, кстати, наверное, забить и больше. То есть это более качеством, И качеством, наверное, и реализацией аллергии.